«Это вторая игра. Вторая игра на фоне наших тренировочных процедур, на фоне нагрузок. Чуть-чуть вот, дали отдохнуть нашим лидерам, чтобы посмотреть наши резервы. Ну, хорошо, что выиграли. По сравнению с первой игрой было чуть меньше ошибок в защите, но с основной задачей возвращение в защиту, останавливать мяч. У нас, конечно, сейчас сих пор есть с этим проблемы. Вот. И нападение, то есть, опять же, когда нет наших лидеров на площадке, чуть-чуть, конечно, теряется нападение организации. Вот. Поэтому...» надо сделать правильные выводы и готовиться дальше играть. Ну, она, наверное, близко, но просто речь идет, если речь идет о командах, которая будет играть за первое, второе, там, третье места, за призовые, то, естественно, она не является. Но команда из Израиля является очень хорошим, таким крепким средничком. Команда подготовлена, очень физически подготовлена, очень хорошая, играет активной формы защиты. То есть, я думаю, это достойная команда для, для выступления в дивизионе А в чемпионате Европы. Ну, я могу сказать, что мы вышли на эту игру с настроем, с желанием бороться. Мы боролись, боролись. Правда, конечно, не то, что мы хотели. Мы хотели больше сделать разрыв и выиграть. Но на какой-то момент потеряли концентрацию в нападении, концентрацию в защите. Некоторые дали им, под... ну, дали им подобрать. И оттуда у них начала уверенность, они начали нас догонять. Но мы постар... Ну, мы показали, что... Мы дома, мы сильнее, и у нас есть желание бороться и выигрывать эти матчи. Хорошее у меня впечатление. Очень быстрая команда, бросает очень много, хорошо борется. С каждой игрой прибавляем, больше чувствуем партнеров по команде, больше находим передачи, ну, мы с, боль, больше начинаем привыкать друг к другу, потому что мы приехали с разных клубов, каждая разная манера игры, каждый по-разному играет. И поэтому нам приходится найти что-то среднее, чтобы хорошо играть и хорошо выступить на Европе.